собаку убрать, тут будет жить офицер в этой комнате, ты будешь готовить кушать, ты где работаешь? А она работала на кагатах, перебирала там эти самые... Овощная база. Да, овощная база. Вот, ты будешь готовить кушать, вот офицеру все, а в той комнате маленькой пускай твои дети будут, чтобы они ему не мешали. Ну, да, она, ну, что она может сказать? Да, да, хорошо, хорошо, ну, что она может сказать? И вот, когда они уже выходили, вдруг вот этот маленький мальчик, я уже забыла, как его звали, вот не помню уже, мальчик маленький, вдруг расплакался и стал кричать, и показывать на подпол. Тетя там, и ляля там, тетя и ляля там. Это Дина подхватила его на руки и говорит, пойдем, пойдем на уличку, и тетя там, и ляля там, пойдем, мальчик, не бойся, не бойся, тебе никто плохого не сделает. А это Динына мама вот так к стала. Ну, вы представляете, что это может быть? Ну вот, и когда они ушли, вот, она открыла подпол и говорит, что, Мусенька, больше не могу. Она была белая, как мел. И у нее, видно, слезы плакала, она выдиралась все платочком. И вечером мы ушли домой. И когда мы ушли домой, вот, на второй день, значит, мы ушли на правый берег жить. На правый берег верхний блок.